А после парной, если хорошо ты попарился, тебе нужно отнюдь не прогреться, а тебе нужно охладиться. Поэтому очень важный момент. В радиусе 4 метра от камина, на самом деле, после парения ты чувствуешь себя слишком разогретым. И поэтому в гостиных домов отлично иметь камин, а вот в гостиной бани камин можно иметь только при одном условии, если у тебя огромная, большущая гостиная. Здесь этого нет, поэтому фактически камином можно пользоваться только уже после бани. Если ты прям после парения, смысла в этом камине на самом деле нет.